Ребятки, делать тур на походку. КД у нас будут. Итак, начинаем. Так, первый код это у нас... так, сейчас найду. Этот. Это тур на стойку. Так, давайте. Вот у нас такая стойка. Так, дальше. Пишем, как показано на экране. 167 442 1 4 6 6 2. Это вот такие вот две походки. Вот этот код. И у нас как бы такой прыжок. И на этом все. Всем пока-пока.